Здравствуйте, в эфире новости Татарстана, в студии Даяна Саитова. И начинаем с истории ТССР. В этот день, в 1939 году, оперой Назиба Жиганова «Беглец» открылся Татарский государственный оперный театр. Сейчас это здание театра Карима Тинчурина. Исполнительницы главных ролей Галия Кайбицкая и Ася Измайлова были удостоены звания народных артистов ТССР. Назибу Жиганову присвоили звание заслуженного деятеля республики. В эти дни 90-го года в молодежном лагере «Волга» прошли Всемирные дни татарской молодежи, а 17 июня 98 года в Казани открылся 8-й международный конгресс газа и нефти. Ученые совместно с руководителями региона обсуждали план развития этого направления, а также его влияние на экологию. Это события прошлого, сейчас о главном на сегодня. Повышения смертности за счет ковидных пациентов в республике нет. В этом году общая смертность находится в тех же пределах, если взять 5 месяцев 2018 и 2019 годов, находится в тех же пределах. О чем еще в режиме онлайн заявил сегодня министр здравоохранения, услышала Зарина Ахметова. Как мусор считать? Это минус для города Казани и минус для тарифов. Почему в Казань стали привозить отходы из соседних районов и как это может повлиять на тарифы, разбирался Сергей Хайдаров. 330 миллионов рублей ежегодно на Рыжиков. Я думаю, что у нас будет здесь все новое оборудование. И я так думаю, все будет у нас хорошо. Как уникальная президентская программа меняет первичное звено медицины, знает Алия Хайрудинова. История наших героев на 58 маршрутах Казани. Я вообще из Волгограда. Мне эта ваша идея очень понравилась. Мне даже жаль, что в нашем городе такого еще нет. В историю героизма одной из первых погрузилась и Юлия Муратова. Сдать за неделю до срока. Такую задачу строителям инфекционной больницы в Казани поставил Рустам Минниханов. Президент республики сегодня посетил строительную площадку. Возведены уже все 4 этажа, идут отделочные работы. Рустам Минниханов отметил, что важно строго соблюдать все технологии. Сергей Хайдаров увидел, на какой стадии находится строительство столь важного объекта. Пожалуй, этот строительный объект Рустам Минниханов уже успел детально изучить. Как возводится новое здание инфекционной больницы, президент республики проверял в мае. Здесь он и сегодня. Этот 4-этажный лечебный корпус рассчитан на 234 места. При необходимости количество можно увеличить до 505. Помимо основного здания будет построен новый лабораторный комплекс. Уже завершены работы по кирпичной кладке и кровле здания. Возведены все 4 этажа корпуса. Рустам Минниханов поручил не сбавлять темп, соблюдать технологии и полностью завершить работы за неделю до сдачи объекта. Это середина августа. Не менее важный объект строительства Большого Казанского кольца сегодня также проинспектировал Рустам Минниханов. Здесь возводится 4-полосный участок дороги протяженностью 800 метров с путепроводом над Фермским шоссе и надземным пешеходным переходом. Параллельно строители укладывают рельсы до улицы Техническая, которые закольцуют трамвайный маршрут. Именно о строительстве этих объектов Рустам Минниханов недавно докладывал президенту России, обратившись к нему за поддержкой. За 3,5 месяца мы ее введем, конечно. С учетом вот той ситуации хотел бы попросить вашей поддержки. Рустам Андреевич, какая же вам нужна помощь? Вы ее уже заканчиваете. Какая помощь нужна? Мы пока строим за счет кредита, немножко деньгами поддержать нас, а в остальном все нормально. Сейчас немножко вот подсели по доходам. Ну, мы поправимся, но вот сейчас, если бы вы поддержали, мы бы очень были благодарны. Хорошо, проработаем. Вот на самом деле у нас тут навигация, то, что мы вам показываем. Это очень красиво. Давай идеологию. Вот эта часть мне понятна. Вот ту часть нам надо посмотреть. Работы на набережной Кабана уже завершены. Результат президенту показывает Наталья Фишман-Бекмамбетова. Казанцы уже наслаждаются видами и катаются на лодках и катамаранах. Это уже экстрим-парк «Урам», что под мостом «Миллениум». Здесь даже самые изощренные и привередливые экстремалы найдут трамплин по душе. А главная, стройка почти закончена. Открытую часть парка сдадут ко Дню молодежи 27 июня. Должны были отсюда выезжать, а там в завершении президент Татарстана посетил реконструируемый НКЦ «Казань». Сейчас здесь обновляют скульптуру «Хариат», устанавливают наружные сети водоснабжения, монолитные лестницы. В НКЦ планируют разместить книгохранилище Национальной библиотеки республики. Сергей Хайдаров, ТНВ Казань.
По поручению президента республики в Татарстане намерены усилить информирование населения по ситуации с ковид. Об этом в прямом эфире заявил министр здравоохранения республики Марат Садыков. В режиме онлайн он сегодня отвечал на самые острые вопросы от татарстанцев. Заполнены ли больницы, пройден ли пик пандемии и действительно ли Челны стали эпицентром заражения коронавирусом. Официальная позиция Минздрава в репортаже Зарины Ахметовой. Самоотверженно работаем и достойно, я считаю, выполняем свой долг. Основная миссия, которая наша, это сохранение здоровья и спасение людей. Эта онлайн-конференция длилась больше 1,5 часа. Много вопросов от обеспокоенных жителей поступало из разных уголков республики. Большинство касались статистики, смертности, мест в ковидных госпиталях и ситуации в Челнах. Повышения смертности в Татарстане в этом году нет, говорит министр. На вопрос по обеспеченности аппаратами ИВЛ Марат Садыков ответил, что в республике из 902 коек с искусственной вентиляцией легких заполнены только 58, причем они не все коронавирусные. Это не переполнено, мы должны понимать то, что пациенты должны выписываться домой уже здоровыми и что у них нет рисков. И там, еще раз говорю, это пациенты с пневмониями. Ситуация с ковид за последние 3 месяца стала настоящим испытанием для медицинской системы, хочу сказать, признается что министр. За это время мы набрали опыт. За это время мы подготовились. Вот, например, принято решение нашим президентом Рустамом Нургалиевичем Миннихановым о строительстве инфекционной больницы, которая будет сделана по всем требованиям санитарно-эпидемиологических норм. 15 августа мы должны запустить. Коронавирус, который появился, он изменил нашу психологию, изменил реалии. Мы сейчас живем в новых реалиях. Вероятнее всего, к прежней жизни мы вернемся только в феврале 2021 года. Так ждать ли второй волны? И прошли ли мы пик заболеваемости? Марат Ильич, пик можно сказать, что мы прошли? Или... Пик, можно сказать, прошли. Я не исключаю второй волны. На вопрос жителей из Автограда о высокой смертности в набережных Челнах и очередей в больницах министр здравоохранения заявил следующее. Мы не знаем, пациент ковидный или не ковидный. Там идет сортировка. Те, которые минус, мы направляем в так называемые отрицательные лечебные учреждения. Те, которые уже имеют плюс, имеют клинические симптомы и имеют третье, сделанное КТ, связанное с вирусной пневмонией, они направляются в провизорные ковидные госпиталя. В определенный период появилось то, что поток, которые обратились и в поликлинику самоходом, скорой помощи, там несколько дней было, которые обратились, и принцип приемной покоя, надо сказать честно, не смог сразу такой физически переработать. Я сам съездил, был в инфекционной больнице. Прошли в красные зоны, оделись, посмотрели. И с каждым пациентом лично поговорил. С каждым пациентом. Хочу сказать о том, что на ИВЛ лежало 4 человека. Много вопросов министру прозвучало и по поводу официальной статистики. Это оказалось достаточно сложной схемой. Начать разделивать, что мы снижаем статистику от коронавируса. И вдруг появилась вторая группа, большая группа, которой мы ставим ковид и ставим диагноз. Ковид ставится по идентификации вируса, то есть ковид плюс клинические симптомы. И третье – это инструментальные методы, это компьютерная томография и так далее. Но, к сожалению, вопрос в том, что идентификация вируса иногда невозможна и показывает минус. Озвучил министр и статистику по зараженным медикам. Их 400. Большинство из нековидных медучреждений. Работа по финансовой поддержке и жалобам врачей по этому вопросу выстроена, сообщил Марат Садыков. Более 5000 медицинских работников получили путинские выплаты. Это примерно 500 миллионов рублей. Июнь, значит, который будет выплачен, конечно, в июле. По путинским мы постараемся выплатить в начале июля. На данный момент резко сократились. Фактически таких обращений нет. Если обращения есть единицы, мы готовы. Мы их видим, знаем, мониторируем и, соответственно, решаем эти вопросы.
Препарат авифавир, который на прошлой неделе появился в больницах Татарстана, уже применяют в лечении COVID-19. Тяжелым пациентам переливают сыворотку из антител переболевших. К сентябрю ожидают вакцину от Центра вирусологии «Вектор». Разрабатывают препарат также и в КФУ. В качестве совета министр рекомендовал соблюдать требования Роспотребнадзора: социальная дистанция, маски и перчатки. Зарина Ахметова, ТНВ, Казань. И вот статистика по коронавирусу на сегодня. В республике подтвержден 12-й случай смерти пациента от COVID-19. Скончался 79-летний житель Казани. 27 мая его госпитализировали во временный инфекционный госпиталь. Состояние пациента осложнилось двусторонней пневмонией. Спасти мужчину не удалось. Об этом информирует республиканский штаб. Сегодня в Татарстане подтверждено еще 39 новых случаев заражения коронавирусом. Все они контактные. Самое большое число заболевших в Казани – это 31 человек. 800 волонтеров-медиков пришли на помощь татарстанским больницам в период пандемии. Все они студенты медицинских учебных заведений. Они работали в РКБ, 7-й горбольнице и 21-й поликлинике. Об этом сегодня во время пресс-конференции рассказала региональный координатор татарстанского отделения Всероссийского общества движения «Волонтеры-медики» Анна Макарова. По ее словам, за весь период 4 добровольца переболели коронавирусом. Болезнь протекала в бессимптомной форме, и сейчас они уже здоровы. В рамках безопасности мы работаем 2 недели, через 2 недели. То есть потом волонтеры уходят на самоизоляцию. И волонтерам было, если они живут с кем-то, то есть с бабушками, с родителями, то им было предоставлено жилье, то есть в общежитии, где у нас живут врачи, которые работают в ковидной госпитале, либо гостиница. Кто пытается внедрить приложение, которое определяет круг зараженных коронавирусом? Читайте в интернет-газете «Реальное время». В Лаишевском, Зеленодольском и Высокогорском районах закрыли мусорные полигоны. Они переполнены. Отходы оттуда начали свозить на полигоны Казани, а они, как оказалось, не рассчитаны на соседей. К тому же это дополнительные расходы для региональных операторов, которые уже второй год не могут добиться полной оплаты своих услуг в пределах города. О мусорной реформе и ее сложностях в столице сегодня говорили на заседании Госкомитета по тарифам. Сергей Хайдаров подробнее. За пару минут тут не справишься. Мусора много, только успевай загружать, говорит Лев Ганимов. И так почти в каждом дворе. Не бывает, чтобы пустые были. На базе всегда полный привет. Как Казани в мусоре не утонуть? Таким вопросом сегодня во время онлайн-заседания Комитета Республики по тарифам задавался председатель Комитета ЖКХ столицы. По словам Дмитрия Анисимова, переполнены и закрыты полигоны в Зеленодольском, Лаишевском и Высокогорском районах. От соседей мусор везут в Казань. Отходы с этих районов заводятся в город Казань, выполняя городских и строительство городских полигонов. Не было расчета на то, что будет завозиться с иных муниципальных образований на наши полигоны мусор. В итоге у рекоператоров возрастают расходы на логистику. Если это везут в Казань, это минус для города Казани и минус для тарифа, потому что это транспортное дополнительное плечо. Еще один актуальный вопрос. Мусора становится больше, а вот собираемость средств оставляет желать лучшего. По юридическим лицам у нас собираемость порядка 76,5%, по населению собираем у нас 92,6%. Невысокая собираемость денег с населения за вывоз мусора объясняется сразу несколькими проблемами региональных операторов. Как говорят они сами, первая – это постоянная миграция людей, ну а вторая – это отсутствие базы, то есть у них нет конкретных списков. Согласитесь, вполне жизненная ситуация, когда в квартире живут 4, а то и 5 людей, а платит единственный прописанный. Поэтому сегодня рекоператоры задаются вопросом, что вроде бы человек есть, но официально с него, если взять, то он должен быть прописан. Рекоператоры предложили сразу 2 способа решения вопроса мусорных неплательщиков. Брать плату не за количество прописанных людей, а исходя из квадратных метров. Либо полностью интегрироваться с базой данных миграционной службы. Сейчас сотрудникам приходится лично обходить дома для получения нужной информации, либо сверяться с базой данных управляющих компаний. Сергей Хайдаров, Данил Филатов, ТНВ Казань. В счет-фактуре одни цифры, а на деле другие. О нарушениях в сфере ЖКХ говорили сегодня в Госсовете. Этой теме партия КПРФ посвятила круглый стол. В заседании приняли участие руководство Госкомитета по тарифам, Комитета жилищной политики, представители Минстроя и общественной организации. Главный вопрос – необходимость установления доверительного отношения между поставщиками коммунальных услуг и потребителями. По итогу была принята резолюция. В рабочем порядке мы встречаемся с нашими избирателями, правозащитниками, общественностью. Проблема можно и нужно решить вот такими круглыми столами.
Ветеран афганской войны, инвалид второй группы Рафис Измайлов одержал первую победу над бюрократической системой. Он выиграл дело в Конституционном суде и получил право на субсидию на покупку собственного жилья. В очереди на нее Рафис Измайлов простоял почти 20 лет. Все это время ютился в ведомственном общежитии, но потом здание передали на баланс города, и ветеран остался без жилья, хотя прописан там до сих пор. Для получения средств уполномоченные органы запросили финансово-лицевой счет, подтверждающий нуждаемость в жилье. Но исполком этот документ не выдавал. Месяц назад мужчина обратился в суд, и он обязал город восстановить мужчину в правах, а также подтвердил, что он, как ветеран-афганец, имеет право на получение субсидий в упрощенном порядке. Это новости Татарстана, и смотрите далее. 330 миллионов рублей ежегодно на Рыжиков. Я думаю, что у нас будет здесь все новое оборудование. И я так думаю, все будет у нас хорошо. Как уникальная президентская программа меняет первичное звено медицины, знает Алия Хайрудинова. История наших героев на 58 маршрутах Казани. Я вообще из Волгограда. Мне эта ваша идея очень понравилась. Мне даже жаль, что в нашем городе такого еще нет. В историю героизма одной из первых погрузилась и Юлия Муратова. 80 миллиардов рублей направили на поддержку регионального бизнеса. О федеральной помощи сегодня в режиме видеоконференц-связи рассказал полномочный представитель президента России в Приволжском федеральном округе Игорь Комаров. На заседании Совета с участием Рустама Минниханова обсудили меры помощи предпринимателям. В этом секторе экономики ПФО занято 12% населения. Всего за месяцы пандемии доходы региональных бюджетов упали на 100 миллиардов рублей. Подстроиться под новые реалии – вот что сейчас важно бизнесу. Сегодня в Казани стартовала уникальная цифровая платформа «Татпатент». Как найти спонсоров, оформить документы, получить гранты, даже просто придумать название фирмы – все на едином сервисе. Как мечты воплощаются в жизнь в один клик, увидела Наталья Мезина. Здесь у нас находится цех широкоформатной печати. Булат Сафин – молодой предприниматель. Собственную типографию с чистого листа открыл 7 лет назад. Каждый штрих в работе знает на зубок. Поэтому простую печать решил вывести в целое рекламное производство. Так как бизнес типографии достаточно старый, мы решили, что в нем отсутствуют инновации. И наша идея заключается в том, что мы хотим разработать рекламную платформу, которая была бы полезна и предпринимателям вообще в целом. Идею помогла развить команда Татпатента. Сегодня эту уникальную платформу презентовали на видеоконференции в Доме предпринимателя. Идея проекта проста. Допустим, вы любите шить подушки и хотите превратить это в свой бизнес. Свою задумку вы регистрируете на цифровой платформе Татпатент, где специалисты помогают вам оформить документы, найти спонсоров, поддержку. И, возможно, в скором времени вы уже придете на свою собственную мебельную фабрику. От школьника, от студента до крупной компании сумма грантов разная. И до 20 миллионов на конкурсе развития и до 50 миллионов на конкурсе коммерциализации. Проект разрабатывали и тестировали в течение 3 лет. Уже за это время через него прошли сотни стартаперов. Медицина, IT, производство, сфера и возраст не имеют значения. В этом году усовершенствованная платформа стала глобальной. Бизнес и правительство здесь в открытом диалоге. Мы должны знать тех людей, которые двигают нашу экономику вперед. Сумма финансирования, она ежегодно предполагает на сопровождение 5 миллионов в рамках Татпатента. Не выходя из дома, бесплатную помощь своему бизнесу может получить любой желающий. Достаточно иметь в кармане идею, с которой вы собираетесь покорять мир, и зарегистрироваться на платформе Татпатент. Наталья Мизина, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Для помощи врачам и пациентам на селе в республике активно реализуется президентская программа по строительству новых фельдшерско-акушерских пунктов. Запущена она была еще в 2012-м. В этом году откроют 49 новых медпунктов. Алия Хайрудинова увидела, как в селе Орел Лаишевского района ждут открытия Рыжика и почему их так прозвали в народе. Доченька, не бойся, тебе ничего делать не будут, не переживай, тебя только посмотрят, послушают, хорошо? У Оксаны Кондратьевой 2 детей. Младшей Арине всего 5. Покраснеет горло, поднимется температура сразу главному врачу деревни – фельдшеру. Какая она умница. Закрепленных за ФАПом 1360 человек. Это 4 деревни. Все процедуры ведут в одном из помещений местного ДК. Зимой холодно, перебои с водой. Ждут не дождутся открытия нового ФАПа. Находится прямо в середине Орловки. Это очень удобно для родителей, для маленьких детей, чтобы и подъездные пути есть. Особенно для пенсионеров. У нас многие на группе ехать куда-то в Лаишево, например. Я так думаю, здесь будет приемная, потому что смотрите, какой
Светлый, удобный большой кабинет. Площадь нового модульного ФАПа 60 квадратов, как трехкомнатная квартира. Пока готовы каркас и крыша. Внутренние работы завершены наполовину. Здесь своя котельня, санузел. Для каждой процедуры строго своя зона. Нам бы хотелось, чтобы у нас свое было, ни от кого бы независимые были. Вот, потому что у нас часто там отключается электроэнергия, например. Тем более сейчас, в связи с пандемией, возросла нагрузка на фельдшера. И люди боялись там даже ОРВИ, ОРЗ, просто танзелит. И, естественно, вызовов стало у нас больше, намного. Вот за такой яркий цвет в простонародье эти ФАПы называют рыжиками, мандаринами и даже местными РКБ. За 7 лет работы уникальной президентской программы они практически усыпали карту Татарстана. Их уже 507, а в этом году собираются построить еще 49. В Татарстане первичную медицину совершенствуют уже 8-й год по президентской программе. За это время не только строили, но и ремонтировали. Это 1300 медпунктов и 85 амбулаторий. Ведь, как говорит Рустам Миниханов, главная ценность каждого человека – это его здоровье. Алия Хайрудинова, Александр Лобанов, ТНВ, Лаишевский район. Спортсмены Олимпийского комитета страны будут тренироваться в медицинских масках татарстанского производства. Сегодня в Москве нижнекамские производители передали им 30 тысяч изделий. Напомню, маски уже с апреля шьют на новом производстве предприятия «Полиматис» Нижнекамск-нефтехима. Представители Олимпийского комитета и предприятия-производителя пообщались по онлайн-связи. Хотелось бы, чтобы необходимости не было в таких акциях, чтобы все-таки мы уже смогли победить коронавирус, и чтобы отпала такая необходимость. Но если это будет сохраняться, то, конечно, будем искать возможность оказания помощи друг другу. Подобные маски, наверное, дадут возможность организовать полноценный процесс, когда наши спортсмены смогут восстановиться. Аптечный рынок с каждым днем пополняется новыми препаратами. Разобраться в ассортименте трудно не только молодежи, но и пожилым людям. Как приобрести проверенные лекарства и витамины, а также получить индивидуальную консультацию фармацевта в следующем сюжете. Ассортимент аптек «Планета здоровья» насчитывает несколько тысяч позиций. Товары для мамы и малыша, косметика, лекарства и витамины, продукты для здорового образа жизни и многое другое. Выбор огромный, и покупателям порой трудно в них разобраться. На помощь приходят тематические дни. Их идея проста – объединить все актуальные акции и специальные предложения, связанные с конкретным вопросом, и предложить покупателям советы консультанта по теме дня. В нашей аптеке проходят регулярно тематические дни, посвященные тому или иному аспекту здоровья. В такие дни на весь ассортимент действует множество акций и спецпредложений. А в честь Дня медицинского работника для вас и ваших близких подготовлено множество подарков. С 18 по 21 июня в аптеках «Планета здоровья» пройдут тематические дни «Берегите здоровье». Для покупателей старше 65 лет аптеки подготовили скидку 20% более чем на 200 товаров, а всех гостей ждут более 100 различных акций. Купить с выгодой можно витамины, натуральную косметику и средства ухода из Англии, Косфа для взрослых и детскую серию «Горки». Кстати, редкие препараты здесь можно заказать индивидуально. Очень здорово. Можно сэкономить в этой аптеке, постоянно сюда прихожу. Вот купила только сегодня витаминки себе и мужу. Тематические дни «Берегите здоровье» приурочены ко Дню медицинского работника. Этот праздник – прекрасный повод выразить благодарность всем, кто отважно борется за здоровье и жизнь людей. Поэтому аптеки «Планета здоровья» тоже присоединились к чествованию медиков. А еще в аптеке проходит конкурс детских рисунков, поэтому не забудьте захватить работу вашего малыша, когда придете за покупками. Наталья Мезина, ТНВ, Казань. 4 маски, 4 пары латексных перчаток в день и антисептики. Нетрадиционные наборы у каждого члена участковой избирательной комиссии, которая в эти дни готовится к общероссийскому голосованию. Оно начнется 25 июня. К слову, внесение изменений в Конституцию – это мировая практика. По статистике, в среднем это происходит в каждой стране раз в 17 лет. Сегодня в Общественной палате Татарстана состоялся круглый стол, где эксперты обсудили международный опыт по внесению поправок в основной закон на примере Конституции США, Франции, Индии и Германии. В разные годы туда вносились от 20 до 300 поправок, а с момента принятия Конституции России она менялась всего 4 раза. Мы не одни, кто в этом году планирует высказать мнение по поправкам в основной закон. Страна, и мы не являемся первопроходцами по внесению изменений в основной закон страны. Например, в том же 2020 году в таких странах, как Италия или Япония, также предусмотрены голосования по внесению изменений в основной закон этих стран.
Впереди парад Победы и голосование по Конституции. Сегодня в Кабмине Республики состоялось внеплановое заседание комиссии по предупреждению ЧС. Важные для страны события пройдут и в условиях борьбы с коронавирусом. На заседании представители МЧС, МВД, Роспотребнадзор обсудили, как на участках будут обеспечены санитарные нормы, пожарная и общественная безопасность. Личный состав МЧС Республики сейчас переведен на усиленный режим работы. В день голосования будут работать более 2800 избирательных участков. На всех объектах идет проверка противопожарного оборудования. Более половины ее уже прошли. Устранить на сегодня удалось 13% нарушений. В общественных местах Казани открылось больше 20 информационных точек по проведению общероссийского голосования. Проконсультируют жители республики 500 волонтеров. Сегодня стартовала всероссийская акция «Волонтеры Конституции». Доброго вечера. Здравствуйте. Такими букетиками просим ознакомиться. Уже меньше чем через 10 дней Хария Халитова, как миллионы россиян, выразит свое мнение по поправкам в Конституцию. А сегодня она одна из 500 волонтеров, готовых проконсультировать по вопросам голосования. В волонтерское движение влилась уже вся ее семья. Информируем жителей города, что вот у нас будет проходить голосование. Каждый может принять участие в улучшении жизни нашей страны. Просто радость от того, что я помогаю людям, они узнают тоже новое и, возможно, тоже хотят присоединиться к нашей компании. Всего в Казани начали работу больше 20 информационных точек. Они появятся и в Альметьевске, Зеленодольске, Нижнекамске, Набережных Челнах. Все волонтеры прошли обучение. А теперь любой желающий может узнать, что нового мог привнести поправки в жизнь каждого человека. Соцпоправка знакома? Честно говоря, нет. Вам еще нужна консультация, да? Да, нужна, конечно. Но я хотела перед голосованием еще себя проконсультировать в интернете. Я разбираюсь, я потому что очень внимательно за этим слежу. Но я хотел бы, конечно, некоторые поправки еще дополнить. Конечно, осведомлен, но я хочу сказать другое. Там половина поправок, что они делают, они же существуют на самом деле в Конституции. Просто их немножко изменили. Все, пойду. Акция «Волонтеры Конституции» будет идти по всей России до 1 июля. Это день завершения голосования. К волонтерскому движению присоединились около 100 тысяч россиян. Добровольцы всегда включаются в эту работу, в общем и целом, да, и информационная кампания. Впереди, например, в этом году у нас еще ожидает и всероссийская перепись, в которой также будут привлечены волонтеры. Да, и вот. Волонтеры Конституции будут помогать на избирательных участках в дни голосования всем маломобильным гражданам. Добровольцев можно будет легко узнать по фирменной одежде. Юлия Муратова, Данил Филатов, ТНВ, Казань. «Единая Россия» выдвинула Тимура Шагивалеева кандидатом на доп. Выборы в Госсовет Татарстана. Об этом стало известно сегодня на заседании Президиума партии. Генеральный директор особой экономической зоны Алла Буга стал победителем на праймерис. Теперь он имеет полное право выдвинуть свою кандидатуру от Елабужского избирательного округа, где мандат освободился после ухода Геннадия Емельянова в Совет Федерации. Продолжается голосование за Казань как кандидата на получение звания «Город трудовой доблести». Его присваивают за вклад в победу в годы Великой Отечественной войны. Казань в 40-е годы стала одним из важных тыловых центров страны. 139 промышленных предприятий работали на нужды фронта. Инициативу присвоения звания поддержали президент Рустам Минниханов и премьер-министр Алексей Песошин. Проголосовать может каждый. Сделать это можно на сайте za.kzn.ru. Нужно всего лишь зайти на сайт и нажать «Поддержать». Сегодня в столице запустили уникальный для России социальный проект «Маршрутами героев». Подъезжая к остановкам, названным в честь героев Великой Отечественной войны, татарстанцы смогут услышать истории их военных подвигов. Проект посвятили 75-летию Победы. Юлия Муратова сегодня проехалась по маршрутам и одной из первых погрузилась в историю героизма. Остановка Василия Чайкова посвящена маршалу и дважды Герою Советского Союза. Но не каждый знает и помнит историю героев Великой Отечественной. Теперь о их подвигах можно услышать практически в каждом автобусе на 58 маршрутах города. Он 180 дней и ночей героически сражался за Сталинград. За оборону города Василий Чайков получил звание «Почетный гражданин города-героя Волгограда». Командой армии он оказался в самом эпицентре переломного сражения войны, но рушил шаблоны военных тактик немцев. К военной стратегии маршала не подобрал ключи даже блистательный полководец Паулюс. И такие детали биографии героев не знают порой даже его земляки. Я вообще приехала в Казань. Я вообще из Волгограда. Мне эта ваша идея очень понравилась. Мне даже жаль, что в нашем городе такого еще нет. Тем более, что наша молодежь знала. Для них это, для них. Мы это не забудем. Тем более, если это многократно будет повторяться, конечно, это дойдет до автоматизма. Ну, пусть хотя бы так. Я не понаслышке знаю про Отечественную войну, потому что у меня папа воевал с 18 лет, а мама подростков трудилась
тылу. Кроме автобусов, услышать познавательную историю о героях войны можно также на 4 трамвайных и 10 троллейбусных маршрутах на русском и татарском языках. Большой соцпроект маршрута героев запустила активная молодежь КФУ. Теперь у каждой остановки в течение минуты звучит одна из 60 историй о военных подвигах более 30 участников войны. Улица Бондаренко названа в честь партийного и общественного деятеля. Именно здесь, в студенческой студии звукозаписи КФУ, и записывались истории героев войны, участников тыла. Михаил Девитаев, Леонид Говоров, Ульяна Громова. Короткие рассказы о тех, чьи имена увековечены в названиях улиц и остановок Казани, студенты писали почти 2 месяца. Прослушивали всех потенциальных дикторов и искали нужные нам голоса. Конечно, есть определенная специфика, что должен быть поставленный голос, должно быть грамотная речь. Всего же именами героев в Казани названо более 70 улиц. По проекту планируется расширять количество таких аудиомаршрутов. Планируется, что эти истории будут звучать в общественном транспорте до конца года. Юлия Муратова, Александр Лобанов, Вадим Ларионов, ТНВ, Казань. А у нас на этом все. Еще больше новостей в наших соцсетях ВКонтакте, Инстаграм. Сейчас прогноз погоды. До встречи. Здравствуйте! В студии София Егорова. О погоде через несколько секунд. Создайте свою уникальную, продуманную до мелочей кухню вместе с Данил Мастер. 3D-проект кухни, доставка и установка в подарок. Звоните 2-167-166. Казань, Восстание, 23. Данил Мастер ценит каждого клиента. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Бугульме, Баблах и Азнакаево ясная погода сохранится, без осадков. Жара начнет ослабевать, плюс 20-21 градус. В Набережных Челнах, Нижнекамске и Елабуге малооблачно и без осадков. Температура станет ниже, но будет очень тепло, плюс 21. В Агрызе, Менделеевске, Актаныше аналогичная ситуация, плюс 20 градусов днем. В Арске, Кукмаре и Балтаси безоблачно и сухо, до плюс 21. В Болгаре, Дрожжином и Буинске тепло, но облачно, возможен дождь. В Альметьевске, Чистополе и Мамадыше осадки не ожидаются. Солнце будет радовать своим теплом, плюс 22 градуса днем. Спонсор показа – федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост». Лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 10 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 10 тысяч операций. Мне уже удаляли грыжу позвоночника и снова направляют на операцию. Что делать? Доктор Ост лечит позвоночник по передовой технологии. Без операции. Грыжа сама начинает втягиваться на место, освобождая пережатый нерв и сосуды. Боль уходит. Возвращается легкость движений. Большой выбор садовых цветов в ДК «Химиков» с 17 по 18 июня 2020 года. С 10 до 18 часов. В Казани будет безоблачно, без осадков. Ночью около 15 тепла, а днем до плюс 22. Ветер северо-восточный, умеренный. Атмосферное давление 758 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 37%. Магнитное поле Земли спокойное. Полгода ипотеки за счет застройщика. Квартиры в Казани от Акбарсдом. Дом там, где мы. Подробности по телефону в Казани 295 4 семерки. И на сайте akbars-dom.ru. Полгода ипотеки за счет застройщика. Квартиры Акбарсдом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295 77 77.